Я натурал? Азам натуральный парень? Азам натурал? Азам, говорю, натурал? No. Шалеть. От души. Эй, придурок, блядь, ушастый, еще раз спрашиваю, Азам натурал? Uh. Ты же пошутил? Окей. Ты же пошутил? Пошел грязи. No. В смысле, ты ушастый пес, я твои уши сейчас порежу, блядь. Азам, он всегда прав. Ты заткнись. Я натурал, еще раз спрашиваю, без шуток уже. Я натурал? No. В смысле нет, ты что, охренел? В смысле нет? Спасибо за От души за донат. В смысле? No. Придурок ушастый, объясни, скажи людям, что это была шутка. Это же была шутка. Это шутка, ты же так шутишь? Ты же так шутишь?